Всем привет! В сегодняшнем видео приготовлю луковый сироп. Лекарственное средство. По вкусу, конечно, полная дрянь, но от кашля помогает, реально помогает. Лук нужно очистить и нарезать максимально мелко. Так, все, с луком я закончил. Теперь нарезанный лук нужно отправить в отдельную емкость, банку. Всыпаем сахар, 2 столовые ложки. Все хорошенько встряхнуть и оставить настаиваться несколько часов. Часа 2 будет достаточно. 2 часа прошло, сироп пора отфильтровать, поэтому берем отдельную емкость и фильтруем через сито. Хранится сироп где-то сутки, употребляется 6 раз в день по 1 чайной ложке. Оставшийся лук можно просто обжарить и съесть.